1 ноября специалистами Югорского фонда капитального ремонта в администрации Советского района был проведен прием граждан по личным вопросам. Всего до конца этого года запланировано провести более 15 выездов в различные муниципалитеты округа. Первыми муниципалитетами, которые посетили специалисты фонда, стали города Югорск и Советский. На приеме можно было получить квитанцию для оплаты взносов, узнать, как образовалась задолженность, либо получить справку об ее отсутствии и выписку со своего лицевого счета. Кроме того, граждане могли сообщить о недоставке квитанций до их квартир или узнать свой лицевой счет. На этот прием пришло более десятка жителей Советского района. Граждане обращаются чаще всего с вопросом о сверке платежей, уточнении какой-либо задолженности. В общем, такие текущие вопросы. Пару вопросов было о недоставке квитанций. В общем-то, в таком ракурсе. Выездные приемы Югорского фонда капитальных ремонтов проводятся по инициативе администрации муниципалитетов. Также по всем возникающим вопросам можно обратиться в Комитет по развитию коммунального комплекса Советского района, кабинет 216, либо по телефону 37192. И стоит отметить, что взносы на капремонт в Югре не будут повышаться до 2020 года. Это утверждено приказом окружного департамента жилищно-коммунального комплекса и энергетики. А с размерами взносов можно ознакомиться на официальном сайте Югорского фонда капитальных ремонтов. Как правильно упаковать свой продукт? Подать рекламу на радио «Советское». Создание аудиороликов, написание текстов, подбор музыки. Телефон отдела рекламы 3 10 55.